И ему мешают сформировать мощную команду, как Трампу мешают. Вы видите, президент США ничего не может делать, его блокируют. Там раздавайте подарки наши, все раздайте, а то у нас всего 20 минут. Вот. Завтра Пасха. Обязательно. Первый раз приехали. Никогда в жизни к вам никто не приезжал. Никто никогда. Мы приехали. И всю Владимирскую область так мы объедем. Сегодня 6 станций, может быть, в начале июня еще. Потому что нам дорога Владимирская земля. Здесь когда-то была, значит, столица русского государства. Потом в Москву переехали. Поэтому есть проблемы и дороги, и, так сказать, может быть, там мусор. Это общие проблемы. При советской власти много было хорошего, но не строили очистные сооружения. Не строили мусороперерабатывающие заводы. В Европе давно это отлажено. Сортирует завод, перерабатывает, а что не получилось, сжигает. Все на заводе, чисто, экологически. Мы вам пришлем из Австрии, есть технологии новые. Если удастся договориться с правительством России, чтобы у вас здесь было. Здесь постараемся, может быть, удастся построить деревообрабатывающий какой-то комбинат. Лесов много, и строить дома нужно из дерева. Это все удобно жить, деревянные дома, чтобы новый дом до метров 100 на всю семью. Поэтому все, что от нас зависит, в плане здравоохранения, не стесняйтесь. Пишите губернатору. Если у него не хватает ресурсов, он нам перешлет ваши письма, и министр здравоохранения Скворцова обязательно даст команду вам помочь. Обязательно, да. Все это мы сделаем, да. Вот житель пишет, что помочь разобраться с поликлиникой. Все, нет, с поликлиники Костырев и Петушки. 2 ФАБа у вас есть. В феврале. Значит, не может пройти медосмотр. Не хватает врачей. Все поможет. Значит, не хватает врачей, губернатор даст команду, в областной больнице примут. Там откажут, мы накажем главного врача областной больницы. Скворцова даст указание принимать по субботам жителей из тех районов, где не хватает врачей. В онкологии нас не принимают даже, в онкологическом центре. Вы нам сообщите ваши фамилии. Мы вас направим на лечение и обследование в Москву. Самый мощный онкологический центр. Я вам это обещаю, но чтобы написали. Спасибо. Вот я передаю губернатору. И давайте адрес точный. Мы хотим помощь оказать, а не точный адрес. Давайте, все жалобы, все передавайте мне сюда. Все давайте жалобы. Все рассмотрим, все поможем. Где депутаты еще, наши депутаты здесь? Тоже начинайте работать. Видишь, целый трактат. Юристы будут работать, и все, что можно, мы обязательно отреагируем. Ни одно письмо не останем без внимания. Вот они здесь все наши депутаты. Подарки всем раздали? Нет. Ну а где? Не знаю, никому. Там и деньги. Деньги раздали? Никому не дали. По 1000 рублей вам привез каждому. Каждому. По 1000 рублей. Давайте, как его, у забора вот там они, говорят, раздают. Забора дают. Давайте. Врачи с забора. Где жалоб? Давай, где депутат очередной? Как его? Где? Сенцов депутат. Дегтярев, иди сюда. Рассказывай про спорт. Там я видел молодежь. Да что? Здравствуйте, дорогие жители Владимирской области. Первый зампред комитета по природным ресурсам Василий Власов. Друзья мои, я прошу вас обратить внимание на наши таблички, на которых указан адрес нашего регионального отделения и нашей штаб-квартиры ЛДПР здесь. Поэтому по всем обращениям также можете передавать нашим депутатам, не только Владимиру Ивановичу Жириновскому. Здесь много депутатов Государственной Думы. Борис Александрович Чернышов, Михаил Владимирович Дегтярев, Алексей Николаевич Диденко. Все здесь они, и всем вы им можете спокойно передавать свои обращения. Наша задача сделать так,